Торгово-консультаційний центр «Зелений світ» – це унікальна можливість протягом року придбати насіння квітів, сільськогосподарчих культур, посадкового матеріалу, мінеральні добрива, ґрунт, хімічні засоби захисту рослин, садовий інвентар та інші необхідні товари високої якості та за доступними цінами. До ваших послуг студія ландшафтного проєктування з професійними консультаціями фахівців. Мережа центрів у нашому регіоні знаходиться за адресами: у місті Лисичанськ, вулиця Червоногвардійська, 63, у Сєвєродонецьку проспект Хіміків, 37А, у місті Рубіжне, вулиця Менделєєва, 27. Торгово-консультаційний центр «Зелений світ» з повагою до природи, з турботою про врожай. Здорово зустрічати Новий рік біля каміна. У святковий час камін є зіркою в житті декору кімнати, так само, як і новорічна ялинка. А ось чим його прикрасити, які елементи декору доречні в оформленні каміну цього року? Про це докладніше у нашій передачі. Здравствуйте, Светлана Афанасьевна. Здравствуйте. Итак, сегодня мы будем говорить об украшении камина. Что используем для украшения? Так как Новый год у нас семейный праздник и принято его отмечать в кругу семьи, поэтому самое основное место, если у кого есть камин, то это как бы ассоциируется очаг. Это семейный праздник, поэтому тепло семейного очага. И у многих возникают вопросы, если елку, допустим, или интерьерную композицию какую-то сделать проще, то возникают технические вопросы, как сделать украшение на камин, чтобы он долго послужил в течение праздников и радовал не только визуально глаз, но и аромат свой сохранял, свежесть. Поэтому сегодня хотелось бы показать, как технически исполнить, сделать основу под украшение для камина, и использовать то, что, допустим, ветки. Опять же, вот мы с вами говорили, мы стремимся делать эконом-вариант. Лучше эти ветки не покупать, а пошли, выбрали не понравившиеся веточки. Опять же, вот тут используются потолще, потоньше, вообще маленькие, тоненькие. И связываете их, сложили, как вам понравилось, такого размера померили, как камин. Немножко, чуть-чуть больше, чтобы свисало. Вот сначала, значит, берем сантиметр, меряем, потом отрезаем ветки. Соединяем в нескольких местах проволокой. Значит, пусть вот тоненькие веточки стараемся не обрезать, они тоже создают такой объем, и можно их покрасить. И опять же мы скрепим их чем? Тоже проволокой. Да, вот тут даже я не обрезала. Почему? Потому что элементы декора, которые мы будем крепить, вот опять делаем такую дугу из проволоки, одеваем на веточку, закрепляем между собой ветки и оставляем свободные концы проволоки. Потом мы будем на нее закреплять там на шишки, веточки или там выкладывать в ту сторону, которую нам хочется. Итак, вот эти покрашенные ветки – это один из элементов. Но хотелось бы сейчас обратить внимание наших телезрителей на основание этой композиции. Что взято за основу? Взято за основу вот такая дощечка. И на дощечку уже мы крепим какие-то тарелочки с оазисом и вот эти самые ветки. Итак, слушаем дальше специалиста. Все это делается отдельно. Сначала, значит, подбираются и красятся ветки. Вот тут я покрасила их спреем автомобильным, который очень быстро сохнет. Буквально 2 минуты, и у вас уже готов декор. Можно серебром, можно золотом покрасить. Потом делаем такой каркас. Значит, берем дощечку. Ну вот я нашла, которая у меня дощечка, чуть поменьше размером, чем ветки, чтобы она потом у вас спряталась декором и не выступала. И закрепляем 2-3 каких-то технических тарелочки, можно пластиковые, можно какие у вас есть под рукой. Вот тут я использовала
анкор-скотч, но можно обычным скотчем закрепить. Можно даже подклеить немножко эти тарелки. Закрепить в каждую тарелочку по кусочку оазиса. Опять же, это для чего? Чтобы мы будем вставлять живые ветки хвои в этот оазис, ветки вот такие вот каких-то плодов, ягод, и они будут доставлять вам удовольствие очень долго. Не забывать, запахом, конечно, да, не забывать только поливать их надо будет время от времени. И вот когда мы закрепили уже на досточке эти тарелки, скотчем крест-накрест, тогда уже прикрепляем в тех местах, где подходит ближе ветка, значит, прикрепляем сами ветки к этой досточке. И вот у нас получается вот такой вот жесткий каркас, на который... переднем плане у нас ветки остаются, Да. а тарелочки с оазисом, они как бы спрятаны за Они этими спрятаны, ветками. и потом, когда ветки мы поставим, их вообще видно не будет. Но они будут свое положительное действие оказывать. Итак, показываем телезрителям, значит, со всех сторон. На дощечке прикреплены 3 тарелочки с оазисом, и впереди закреплены вот такие ветки, покрашенные. Да, вы бронзовой будете краской. ставить это на край, поэтому как бы передний фон более важен. Можно тут делать, значит, с одной стороны только украшения, но можно делать и кругового обзора. Если у вас на камине плита широкая, то желательно, конечно, закрыть и задний фон. Но об этом мы сейчас поговорим как раз. Какой материал используется для того, чтобы украсить камин? Традиционно, конечно, используется хвоя, но так как у нас тоже не у каждого растут елки на огороде и нельзя в городе их резать, можно использовать то, что когда будут продавать елки, хвойные какие-то. Сейчас можно купить и лапник, не обязательно целую елку для этого использовать. Может быть, какой-то где-то у вас есть возле двора кустарник, можжевельник казацкий. Вот у нас много его посадок много в Лисичанске его. Ну, у кого-то дома. Я не призываю резать, конечно, в городе. Нет, очень многие сейчас ландшафтным дизайном увлекаются, поэтому и многие сажают такие кустарники. Можно там отрезать, допустим, если использовать, то можно даже использовать 2-3 разновидности этой хвои. Будет тогда красивее. Для основы использовать 1 тон, а потом лапником чуть-чуть положить что-то другое. Допустим, на вот голубая ель, а уже потом на голубую ель вот есть такая туя цветущая, вот с шишками, ну это веточками потом берется. И когда вы уже голубой елью украсили, потом где-то там добавить вот этих веточек с цветом туи. Это тоже очень красиво будет. Значит, делается сначала каркас, это поступенчато. Потом берем хвою, режем ее. Такие сегменты, маленькие. Да, лапник веточки. нам не нужен такой большой, поэтому используем. Еще что немаловажно, значит, тут надо снимать Саму хвою, хвою, да, с когда вы веточки. вставляете в каркас, и обязательно обновлять срез перед тем, как вставить в оазис. Почему? Будет пить воду именно свежий срез хорошо, дольше послужит. Значит, По какому принципу мы вставляем вот эти ветки? Как они должны ложиться? Горизонтально, да, вертикально? да, вот как раз я об этом хотела сказать. Значит, так как это у нас горизонтальная композиция на камин, поэтому мы ни в коем случае не используем вертикальные линии. Только вот повторяем движение по ходу веток, по ходу нашего каркаса. Поэтому вот у нас все ложиться должно горизонтально. Но в разные стороны, да? Да, да, вот Влево и вперед, вправо. влево, вправо. Если захотите потом еще и задний фон украсить, подрезаем. Обрезаем, и, наверное, нужен Да, косой срез, чтобы лучше косой вставлять. срез лучше вставится, он острым. И не надо сильно много эту веточку сюда вставлять. Буквально сантиметра мало, сантиметра 2. Она, во-первых, будет тогда держаться хорошо, и у вас будет место для того, чтобы поставить еще какие-то ветки. То есть не прокалывать его насквозь. Для чего ж вот эту проволоку оставлять, я хотела сказать. Значит, когда вы закрепили, и вот она у вас немножко торчит, да, а вам нужно сделать горизонталь. Поэтому вот этой проволокой тоже по принципу 1, 2 и кончики спрятали. Если, значит, у вас тут вот это, вот вам надо спрятать туда, вернее, не спрятать, а опустить вниз. Прикрепить. Да. Можете, вот, если у вас позволяют ветки, вот так вот
просто Чтобы они не просунуть, да, спадающими да, были, да? сделать не спадающим. Можно опять же взять кусочек проволоки и сначала вы выставляете вот примерно, вот в зависимости от того, сколько у вас есть материала исходно, выставляете, а потом смотрите, так как откуда он будет у вас обсматриваться, где какую веточку вам нужно будет прикрутить. Вот, допустим, вот эту тут, вот эту вот сюда можно прикрутить. Почему? Эти вот ветки голубой ели, они немножко не в ту сторону, куда нам надо, выросли. Ну тут можно, допустим, вот. Это природа. Да. Главное, что вставляете горизонтально, а не вертикально. Продолжаем украшать лапником, да? Смотрите, еще нам нужны длинные ветви. Длинный лапник лучше, чем короткий, потому что короткого вам очень много надо будет. И длинный больше будет ложиться так, как вам надо. То есть именно не спадающий. Вот если мы используем вот сейчас длинную, она сама по себе уже легла. И часть каркаса, она будет закрывать. Да, она будет закрывать, но опять же старайтесь, немного тут веток нужно. Почему? Вы сделали такой красивый каркас, поэтому его не нужно прятать полностью. Будет наоборот красиво, когда эти веточки будут видны. И вот, как я говорила, используем разную хвою. Что это за хвойник? Это Такого хвойник. у нас нет в нашем регионе, он не Это растет. с Гурзуфас, крымская, конечно, хвоя. Но это мы заранее позаботились, чтобы нам прислали такую. Но если найдете что-то, может быть, даже какую-то часть Чем можно цветов заменить, если использовать кто-то не найдет что-то такого? искусственное. Можно даже вот найти искусственные такие мелкие цветочки использовать. Можно какие-то ягодки использовать. Вот опять же, вот это вот глёт искусственный, вернее глёт натуральный, не искусственный, но он несъедобный, это такой декоративный. А можно использовать в нашем, с Крыма. да, в нашем районе есть калина, рябина, да, она даже лучше. То есть это меленький, а у калины рябины более крупные ягоды. плоды, да, и поэтому будет дольше видно. Вот когда вы уже этот каркас закрыли, там, ну, как вам хочется, хвоей, потом можете добавлять элементы декора. Тоже разбрасывать вот хаотично, допустим, тут сверху, потом снизу. То есть, чтобы не было это на одной линии, и тогда... Все закрепляется в оазис. Да, это все закрепляется, оно живое, оно будет пить, будет пахнуть. Водичку оттуда. Вот, допустим, тут мы сверху, а вот это вот поставим внизу. Ну, это творческий процесс, опять же, сделали часть каркаса, посмотрели, вышли. Ну, мы как вам, сейчас телезрителям да, покажем принцип изготовления как вам нравится такого декора. Вот мы использовали еще самые обычные шишки, за ними не надо ехать в Крым, этих шишек у нас полно. Но опять-таки они покрыты да, бронзой. да. Единственное, что можно покрыть под цвет каркаса. Допустим, если вы хотите бело-голубую, то лучше в серебро. Если будет использоваться красное с золотом, то тоже шишки, соответственно, от того, да, вот у нас выберем. тут золото, поэтому, как мы говорили, можно закрепить, можно клеить, а можно шишки даже еще проще. Вот тут вот пальчиком прикладываете и мягкую проволочку используете. И сделать Делаете один виток. такую петлю, да, одного витка достаточно, она шлёгенькая. И вот сюда. Вот у вас шишка готова для того, чтобы поставить ее. Можно ее закрепить, в принципе, вот когда вы делаете, шишку ж не обязательно в оазис вставлять. Можно ее просто где-то вот закрепить. Вот так вот. Можно тоже поставить в оазис. Но она будет так крепче держаться. Да, она будет лучше держаться. В принципе, она даже и клеить не надо ее. Ну и вот шишки тоже самое. Можете использовать в середине этой композиции крупнее шишки. Обычно делаются, опять же, не одна шишка, а ставятся группами, парами, потому что когда равномерно рассредоточены, это не очень красиво будет. Лучше 2, 3, 2, опять, вот, допустим. И по
плоскости ставить, значит, эти вперед могут смотреть, другая там вниз может смотреть. Вот отсюда они в одну сторону, в То есть другую, в интереснее разные будет стороны. Да. асимметрично, Асимметрия да, их обязательно, так располагать. как в природе, да. Потом можно купить в магазинах, есть вот такие вот шарики Ну, из опять-таки, лозы. это лоза. Да, ну, в принципе, сейчас делают и сами. Даже школьникам, я знаю, что преподавали такое, как сделать их. Значит, вот тут на проволочке. Вставляете проволочку тоже так же по такому принципу. И Крепим к где-то, лозе, да, к да, веткам. можно к лозе, можно к елке. То есть главное, чтобы проволока не жесткая была, а мягкая, чтобы вам легко с ней было И, работать. наверное, гораздо тоньше, чем остальной материал, да? Эта проволочка Ну, это должна то, что быть. в зависимости от того, что есть у вас под рукой. Ну, это флористическая проволока. Ну, Но можно даже если она тонкую видна, она использовать. придает какой-то Да, интерес. да, да, Вот, это такая к вот есть тоже золотистая, серебристая проволока. Ну, можно использовать разную. Можно даже проволоку покрасить, тоненькую проволоку будет она. В магазинах Итак, есть еще продается бульонка, так называемая. Итак, подытожим. Значит, мы показали нашим телезрителям первый этап, где мы крепили, изготовили каркас и крепили ветки. И второй этап. Мы показали природный материал, который лег за основу. Дальше мы уже касаемся непосредственно декора, непосредственно украшения. Мы говорили о том, что из лозы шары могут быть и могут быть шишки. Каким еще материалом можно украсить вот такой декор? У каждого в доме, конечно, есть ящики с новогодними игрушками, которые годами скапливаются, собираются, и вы можете из этих игрушек, из имеющихся, уже подобрать, допустим, цветовую гамму. Решили вы красное с золотом, значит, выбираете какие-то элементы декора красное с золотом. Голубое, значит, добавляете белого и серебра. Поэтому, ну вот, еще я хотела сказать, за что. Вот у нас мы закрыли, когда этот оазис, в центре что-то можно поставить, допустим, ангелочка какого-то. Потом, значит, если вы поставите, тут есть стилизованный скворечник, то можно птичек, ну птичек опять же не колибри и не какие-то там супер декоративные, а поставить обычных снегирей. Хотелось бы напомнить, что у каждой композиции должна быть какая-то определенная тема. Когда вы начинаете ее делать, у вас уже должна быть эта задумка, то есть птички со скворечником или там снеговики, или что-то еще, но только не бабочки. То есть летнюю тему не берете, а берете все, что связано с зимой. Ну, можно также украсить, наверное, и какими-то стеклянными шарами или звездами. Да, значит, можно украсить шарами, но тоже, опять же, подбирайте по цвету. Если это будет стеклянные будут шары, то пусть они уже будут стеклянные, тогда не ставите вот эти шары из лозы. Если это будет больше элементов декора из лозы, значит, берете там колокольчики из лозы, шарики из лозы, все, что вот сделано такое вот. Природный материал. Природный. У нашей композиции какая будет тема? Мне бы хотелось что-то новенькое. Вот увидела я вот такой скворечник красивый очень, он у меня навеял такую тему, сделать птичную тему. Таких элементов не должно быть много. Крупный элемент должен быть один, максимум два, и он закрепляется ближе к центру. Но прежде чем нам его закрепить, нам его как-то нужно, чтобы он не упал. Поэтому опять же берем проволоку. Обычно вот такие вещи, они делаются с пенопласта. Продеваем в основание. Продеваем, да, в основание, ну так довольно-таки, чтобы да, он держался. Если основание будет такое, что не продевается, опять же можно использовать клей, палочки. Ну, в общем, нужно какую-то такую жесткую палку или проволоку, которая будет держать его и не даст ему упасть или соскользнуть с композиции. Вот у нас... ему центральное место, наверное. Да, мы его ставим по центру, потому что это у нас один из больших будет элементов декора, да, и крупных. Вот. Так как у нас использован скворечник, вот тема у нас уже задана. Опять же, чтобы он стоял хорошо, берем несколько веточек и вот так вот закрепляем его. Он не будет даем ему упасть. Да, да, но проволочка держит, но это вот веточки придают ему, сторон, да? Да, так как он у вас должен стоять более под таким, устойчиво. да.
Все закрепили. Вот даже я попробую. Все, не упадет. Да, вот скворечник у нас уже готов. Значит, теперь не хватает нам Жильцы. птичек, да. Есть вот, опять же, цветные, есть натуральные. Но их, конечно, тяжело самим Здесь сделать, какая-то поэтому цветовая гамма должна быть? Или птички могут быть разных могут цветов? быть разные цветов, но они желательно, чтобы одинакового размера были. Почему? Если они будут одинакового цвета, это будет как-то скучно. Если они будут одинакового размера, но разного цвета, это будет уже как-то придавать какую-то изюминку. То есть там красная, там, допустим, беленькая птичка сидит, они будут разбросаны тоже в хаотичном порядке, такого же плана, как мы вот шишки разбрасывали. И, наверное, одну мы посадим возле скворечника. Прямо возле домика. Да. Тоже можно, есть обычно на них вот такие вот проволочки, на которые они крепятся, лапки. Лапка, Да. да. А можно, если, допустим, нет, то можно какую-то проволоку использовать небольшую. Вот мы тут возле скворечника посадили, значит, вторую можем И где-то... дальше по всей длине, наверное, Да, гирлянды, по всей длине, но дальше. опять же разных. Вот, допустим, если тут фиолетовая, беленькая, красную в другом месте посадим. Значит, Ну, это более естественно, не такая яркая. Она не будет так да, выделяться. мы ее за проволочку так и Закрепим. закрепим на веточке. Обычно они или смотрят друг на друга, или в разные стороны, то есть чтобы они не смотрели в одну сторону все, тогда будет красивее. И еще можно, один такой нюанс есть, что не все обязательно на показ выставлять. То есть где-то часть какой-то птички может просто выглядывать, может хвост спрятанный быть хвои, какая-то может быть одним боком повернута, какая-то хвостом. То есть, ну, точно так, как вот в природе, если видели, что они когда сидят тоже, они же не сидят все ровненько, одна туда смотрит, другая туда. Поэтому вот то же самое надо повторять природу в нашем таком вот, В декоре нашем, да? да, композиции для камина. В принципе, Светлана Афанасьевна, мы показали технику выполнения вот этого декора. И сейчас, наверное, хотелось бы показать уже в целом приготовленный декор для украшения камина. Давайте мы покажем телезрителям и уже объясним, чем в дальнейшем можно еще украсить вот такой декор. Итак, убираем нашу заготовку. И вот сейчас уже вашему вниманию готовая композиция. Давайте поподробнее о ней расскажем. Ну вот эта композиция сделана на таком точно каркасе, как я показывала вам, который специально сделала для того, чтобы увидеть техническую часть. Тут использовано два вида хвои. Значит, голубая ели, цветущая туя. Использованы ягодки вот эти крымские. Значит, Декоративные. да, декоративные. Шишки тоже разные использованы. Тут вот у нас по центру домик с птичками. Опять же, птички вот пара. Потом тут, то есть возле птица домика я есть, парочку здесь она посадила. Да. спрятана. По цветам тоже разбросать. Допустим, голубая, зеленые далеко сидят, чтобы не были они рядом одного И цвета. я смотрю, они все разнообразные, да? Вот цвет не повторяется. Цвет не И повторяется, но голубые, и красные, форма, да. форма Ну, и одна размер форма. обязательно должны быть повторяться, только цвет. Значит, шишки тоже тут использованы. Вот самые большие шишки, которые у меня были, я поставила, да, как бы немножко симметрично, но чтобы закрыть верх оазиса, у нас вот тут 3 тарелочки с оазисом. И Вверх мы да, одной ну, центральной форма, закрыли скворечником, и 2 крайних закрыли вот такими крупными да, шишками. но форма все равно должна горизонтальная, то есть тут ничего не надо ставить вот вертикально. Ну, потом использовала вот такую проволочку блестящую, бульонку. Опять же, если вы захотите что-то добавить от себя, это можно там крашеные орешки, какие-то, то, что у вас есть там, использовать черноплодную рябину.
Если у вас узкий камин, столешница на камине, то можно ее делать одностороннюю. Если столешница широкая, то желательно, конечно, вообще-то по правилам, желательно закрывать, да, чтобы она была кругового обзора, как говорят. Тогда это будет у вас уже на 5 сделано полностью композиция. Так, и я хочу обратить внимание телезрителей, что здесь тоже подвешены вот такие шишки и даже звездочка какая-то, да? Это 2 тоже там звездочки, своеобразная- там еще 100 звезд. Своеобразный декор. С одной стороны и с этой стороны тоже есть звезды. Да, тоже. И мы не красили спреем эти шишки. Почему? Но они сами по себе красивые, раз вверху они не покрашены, то есть и внизу они не должны быть покрашены. Но там я, допустим, просто задумка, как часы раньше были с кукушкой, и шишки Такие были, гирьки да, были, да, и гири. шишки. И вот это как бы повторяет вот эти шишки, эти часы. Опять же, Новый год связан, бой курантов, часы, поэтому тут как бы задумка такая была. Ну и звездочки, вот, чтобы тоже что-то не просто отдельно шишки, а опять же вешать их нужно на разном уровне. Если шишки одна выше, одна ниже, то то же самое можно шарики из лозы повесить, звездочки, то же самое выше, ниже, но опять же самая низкая точка должна быть в центре. Вот, а потом идет как бы вот такой формы. Данная тема для оформления, которую выбрали, это скворечник с птицами. А какую тему еще можно предложить нашим телезрителям? Каким образом еще можно украсить декор для камина? Вариантов много очень, и все зависит от вашей фантазии, от того, что у вас есть, или что вам хочется. Но если что-то хочется, то придется, допустим, купить что-то. Как вот, к примеру, снеговики. У нас есть семья снеговиков, вот такая, красно-белом одеянии. Так как это крупный элемент, мы его ставим, к примеру, вместо скворечника. Да. Вот. А так как, чтобы оно было все связано между собой, берем вот таких маленьких снеговичков и опять же в разном порядке, вот хаотично, допустим, выше, ниже, да, прикрепляем проволокой, как мы уже рассказывали, вот. Тоже опять же вот в красно-белом тоне, и вот так вот можно парочку еще снеговиков, там даже штучки 3, наверное, И вниз ниже, повесить, да? ниже повесить на тоже проволочке, они как бы хаотично да, должны тоже быть будет красиво. расположены. Вот такой у вас будет, то птичий домик был, а этот домик Семья. будет, Семья снеговиков. снеговиков, гномиков, кто в них что увидит. Но кроме всего, что вот снеговики, птички, скворечники, конечно, это надо что-то потратиться, купить. Если вы хотите сделать чисто природное что-то, без всяких элементов декора, возьмите, покрасьте орехи, возьмите шишки разнообразные, есть форма шишек любая. Возьмите что-то, какие-то ягоды. Такие каштаны можно использовать. Да, но желательно, конечно, добавить туда немножко цвета, то есть можно сбрызнуть их золотом, голубой краской, красной, ну, в зависимости от того, какую палитру вы выберете. Гаммы, да. И использовать, кроме вот этих птичек, там, скворечников, снеговиков, это ничего не использовать, а использовать только природный материал. Кстати, вот был семинар с Австрии, флорист приезжал, и она говорит, это вот только у вас используют элементы декора, а у нас все натуральное. Они любят коричневое, медовое, вот что-то чуть-чуть подкрасят, но все то, что пошли насобирали в лесу. И тогда, ну, так как у нас менталитет такой, люди любят что-то яркое, красное, нарядное. Изначально у нас елки наряжались в основном красно-золотой, белый тон, вот, красное с золотом, да. И поэтому в нашем понятии все должно быть яркое, красивое, сочное. Ну, вот такие вот варианты есть. Сегодня мы говорили об элементах декора для украшения камина. Ну и в заключение нашей передачи, пожалуйста, ваши практические советы. Еще хотелось бы напомнить, кроме того, что хвоя, элементы декора, орехи, мы забыли вот о чем. Это год лошади, а лошадь любит не только зеленую траву, но она с удовольствием полакомится яблоком, грушей. Поэтому желательно, чтобы выбрали какие-то красивые такие с красным бочком яблочки, грушки. И можно это тоже использовать для украшения вот такой же композиции или композиции интерьерной, или для камина. То есть, опять же, 2-3 небольших яблочка закрепили тут, они будут очень красиво смотреться, и я думаю, лошади это понравится. И хотелось бы сказать о том, что праздники мы делаем сами своими руками.
Поэтому, используя свою фантазию, те материалы, которые у вас есть, вы можете создать такую красоту и любоваться ею на протяжении всех новогодних праздников. Красивого вам Нового года! Торгово-консультаційний центр «Зелений світ» – це унікальна можливість протягом року придбати насіння квітів, сільськогосподарчих культур, посадкового матеріалу, мінеральні добрива, ґрунт, хімічні засоби захисту рослин, садовий інвентар та інші необхідні товари високої якості та за доступними цінами. До ваших послуг студія ландшафтного проєктування з професійними консультаціями фахівців. Мережа центрів у нашому регіоні знаходиться за адресами: у місті Лисичанськ, вулиця Червоногвардійська, 63, у Сєвєродонецьку проспект Хіміків, 37А, у місті Рубіжне, вулиця Менделєєва, 27. Торгово-консультаційний центр «Зелений світ» з повагою до природи, з турботою про врожай.